я еще раз проверю. Мы же заводили его когда... Все, больше я буду этого держать. Говорит, что не заведется, но не знаю, я надеюсь, что мы все-таки заведем его. Наконец-то завершили этот долгий проект. Хотя, как бы, по видео он кажется, что он недолгий. Ну, и как бы и вообще недолгий был. Мы за месяц собрали полный кастом. Вот, классическое кафе-рейсер, очень модный, хипстерский. Дурацкое название, но ладно, но выглядит он потрясно. Вот, собрали его сегодня за день. Кстати, всем нравится. Работали над этим проектом реально не один Спартак и не Андрей, работала над этим целая команда. Сейчас пойдут титры. Это Женька Бумер. Это Женька Бумер, наш художник. Он же дизайнер. Андрюха Металл, сварка. Потом у нас еще как сиденье. Сиденье Вадим Кожевник. Спасибо Вадиму за охрененное сиденье с лазерной гравировкой. Это вообще чума. Да. И перфорированное, по-моему, еще. Да, помощник мой Жека, которым собираю мотики, всегда мега аккуратно собирает, всегда все клево получается. Ну и я. Но я не знаю. Мастер на все руки. Ну, собственно, вся работа вот Спартака и Андрея. Ну, а моя какая-то такая работа очень странная была. Мысленно, материально. Да, материально и все остальное. Я надеюсь, этот проект у нас не только не последний, это первый, офигенный, и я думаю, что нас раззадорил, и дальше будем делать еще. Не будем рассказывать, показывать, как сделать из обычного мотоцикла красивый кастомный. За 1000... Ладно, не будем говорить цену. Не, почему? Хорошо. Он был куплен за $1000. За 1000 евро. За 1000 евро. За 1000 евро. И теперь его стоимость, конечно, очень значительно увеличилась. Это не благодаря тому, что мы поставили там какой-то новый спидометр, что-то как-то переключатель выточили. Работа, ручная работа. Ручная работа, плюс это уже арт-объект, грубо говоря. Да, то есть такого второго вы не найдете. В мире. 2 бака от ковровца пошло на этот мотоцикл. 3 бака всего. Вот 2 ковровца и плюс родной. Я вот про это говорю, с такими баками, с таким количеством баков вы больше нигде не найдете. Только без с 2 баками где-то тут была. Да. Мы тоже ее делали. Вот. В общем, на этой позитивной ноте мы заканчиваем этот сезон, этот мотоцикл. Но будет еще промо-видео. Ну, это потом мы покажем красивую нарезочку из того, как мотоцикл ездит, как я на нем езжу, как на нем Спартак ездит. Может быть, кто-то еще. Не дадим никому больше. Андрея дадим еще прокатить. Не, Андрея не дадим. Нахрен. После последнего полета на мотоцикле Андрея мы не будем давать. Пускай походит в автошколу. Все, на этом, ребята, спасибо. Подписывайтесь на паблик Спартака, на паблик Real Metal, на этот канал, с которого вы смотрите это видео. Ставите лайчики. Благодаря этому мы поймем, что вы цените наш труд. Вам это нравится. И мы будем продолжать дальше делать еще круче. Всем спасибо. Спасибо операторам. Красавчики, собрали сегодня прям на ходу, взяли мотоцикл и все. Пошел, собрал, говорит, все рассказывают, тут год, 8 месяцев ушло. Он говорит, ну мы его месяц сделали, короче, и вот за 2 часа собрали.